Друзья, приветствую! У нас сегодня вот такой домик небольшой. 3 этажа, метров по 50. Итого 150. Значит, здесь у нас выведена пневморозетка для уборки автомобиля и пневмовыхлоп. Немного сдвинут. И за данной стенкой будет у нас в подвале установлен пылесос. На втором этаже у нас одна точка. На первом этаже здесь будет достраиваться стенка. Будет одна точка. И на кухне добавочная точка. Для оперативной уборки зоны кухни будет использован шланг резинкой укороченный. Стояк со второго этажа. И трасса идет на подвал. Вывод из подвала. Пневмоточка в подвале. По просьбе заказчика подрозетники, вернее, не были установлены. Эти подрозетники будут установлены чуть позже, после залития стяжки. Система рассчитана под 7-метровый уборочный шланг.